Знаменитый актер Джеки Чан собирается выступить на Олимпиаде в Лондоне. Правда, не на спортивной арене, а на сцене. Специально для игр он сочинил песню и записал ее вместе с сотней китайских поп-звезд. Композиция называется «С лучшими пожеланиями из Пекина». Мы выступаем за спорт, дружбу и защиту окружающей среды. Надеюсь, 27 июля на церемонии открытия Олимпиады мы сможем исполнять нашу песню для всего мира. Китайская премьера состоится на большом фестивале «Олимпийские мечты» в Пекине. Джеки Чан и его хор откроют концерт своей песни. Кстати, хедлайнером фестиваля станет «Витас». Российского артиста, оказывается, очень любят в Народной Республике.